Друзья, вот это вот роутер, это у нас ZBT 600 AX модель, ну здесь сзади так написано, по крайней мере. Как обещает продавец, это OpenVRT роутер за достаточно небольшие деньги. Гигабитный, с Wi-Fi 6, OpenVRT, или вроде бы OpenVRT. Короче, на канале Технозон с обзором, поехали. Так, роутер. Какой роутер? Z600AX. Короче, ребят, с OpenVRT 100 мегабитный. Сразу говорю, это очень бюджетный OpenVRT роутер. Очень прям бюджетный. Вот просили, после того, как я там представил роутеры подороже, здесь вот прям люди попросили уже готовый OpenVRT для обхода блокировок. Пожалуйста, симпатично, очень даже симпатично. Смотрите, у нас есть LAN, есть два LAN, еще один LAN и USB 3. Кстати, для OpenVRT роутера это важно. Вот такие вот антенки, неповоротные. Кстати, если их дальше, они, наверное, отвалятся нахрен. 4 антенки. Роутер такой интересный на самом деле. А ну-ка, смотрим. Это соточка. С блоком питания на хрен пойми сколько. Отличная цифра. Ты понимаешь, я люблю, когда китайцы пишут, когда ни хрена не видно. 12 вольт 1 ампер, 12-ваттный. И даже пачкод положили. В общем-то, давайте его включим уже, проверим, что мы там получили. Wi-Fi, это Wi-Fi 6 роутер. Кого разбирать роутер? Да. Зачем? Давай поломаем, да? Все, короче, переходим, тестируем. Ну что, распаковочку увидели? Увидели мы восторженные, скажем так, восторженную распаковку. Однако, давайте посмотрим, сколько он стоит. Он стоит $68 на текущий момент. И прям так и пишут: ZBT Wi-Fi 6 роутер 1800 мегабит, OpenVRT, прошивка DDR3 256 мегабайт, флеш 16 мегабайт, 3 гигабитных LAN, WAN USB 3.0 и Wi-Fi 6 802.11ax. Все вроде бы чинно-благородно, да, казалось бы. Ну, тут у нас вылазят другие картинки. Ладно, мы получили белый, мы не будем ничего говорить. Но тут они уже сразу пишут, что Z600 уже out of stock, а получите вы вот такие вот 4-антенные роутеры, которые являются, по сути, тем же самым и с тем же самым USB 3 интерфейсом. И тут нам они обещают 4-ядерный ARM Cortex A53 до 1,2 ГГц. У нас независимые Wi-Fi чипы, это QCN 5022 и 5052 для 5,8, ну для 5 гигагерцового диапазона. 1,2 гигабита они обещают в 5 гигагерц с технологиями MU и MMO. И опять же пишут 128 мегабайт NAND флеш и плюс 256 мегабайт DDR3 RAM. Хорошо. Дальше они описывают Z100AX цену, нас интересует Z600AX. И казалось бы, тут они так расписывают красиво, и прям вот 3 таких порта, и 1000 мегабитный, и все, Wi-Fi 6, все красиво. Но они здесь пишут, может достигать 800 мегабит в секунду именно Wi-Fi 6 чип, и они не врут. Вы 800 мегабит можете получить по Wi-Fi, реально. У него вроде бы как mesh есть даже, такое, знаете, mesh-сеть с одной кнопкой. Это все красиво, можно подключить 64 девайса на один роутер, 4 антенки складываемых, но тут мы дойдем до какого-то момента, где у нас вообще тут объясняется про OpenVRT, про OpenWRT, который, да, про который идет речь. Все хорошо, да, там. А где OpenVRT? А я вам объясню. Когда мы протестируем, вы увидите, что здесь стоит 15-я версия OpenVRT, очень древнючего, который очень урезан, и если вы рассчитываете там поставить OpenVRT и устанавливать какие-то внешние модули, да, там дополнительные пакеты из репозитория OpenVRT, нифига не получится, его тут здесь нет. Единственная поддержка OpenVPN. USB 3, если и можно что-то зашаривать в виде самбо-диска, то это надо делать через консоль вручную, либо прописывая пути вручную. Просто вот такого, как, допустим, Flint 2, который я не обозревал на OpenVRT, это очень крутой роутер. Здесь такого нет. Здесь просто урезанный наглухо интерфейс. Если вы хотите изначально его покупать, то я буду стараться вас отговорить в конце, потому что за такие деньги лучше взять, допустим, тот же самый Xiaomi AX6000, если у вас прямые руки, вы знаете, что такое OpenVRT, прошить, потому что 15-я версия, но это 17-й год, извините меня, на текущий момент 23-я стабильно, 24-я в тесте.
на начало 2025 года. Да, он поддерживает 4G, можно какие-то интерфейсы, балансировки нагрузки делать. Но это все, что можно. Это может обыкновенный Asus роутер. И для этого не нужно быть каким-то там мега обделенным роутером за $68. В общем, ссылку я разместил в описании под видео. Кстати, на AX6000 Лиса он тоже закинет вам ссылку в описании под видео. Закинешь? Да. И на Flint 2 тоже. Это то, что я вот конкретно рекомендую, если вы хотите конкретно заниматься OpenVRT, обходами блокировок и тому подобное. Сейчас уже переходим, тестируем. Ну, конечно же, подписываемся на канал, нажимаем колокольчик. Поехали. Слушайте, друзья, начинаем конкретно с теста в сети. Потом уже будем разбираться, что там внутри, когда я вам все это дело покажу. Сейчас у нас подключен сервер и подключен LAN-диск. Ой, LAN. Через LAN подключен дополнительный комп на LAN J45. Сейчас я вам покажу Connect, который есть через LAN-порт. У нас идет, давайте смотрим, через Ethernet. У нас 1000 мегабит. Хорошо, ладно. Стартуем тест. И на 1000 мегабитном LAN у нас есть, чистый гигабит. Чистый гигабит, тут я ничего не скажу. Оно 970. И на выгрузку пошло тоже чистый гигабит. Хорошо, с этим согласен. С этим согласен. Что у нас по Wi-Fi интересно? Отключаем LAN-порт. Отключаем LAN-порт. И подключаем его. Давай, где он там у нас? Этот любимый Wi-Fi. Вот он, Wi-Fi 6. 5G. Давайте подключиться. Подключилась. Смотрим на Connect. У нас Connect 1200 на 735, 5 ГГц, но это у нас AX модуль на ноуте. Сейчас пробуем, что у нас получится по 5 ГГц сети, а потом на дальность потестируем. По 5 ГГц сети максимально, что мы видим на загрузку 700. 800 было в пике, но при коннекте в 1200 в AX режиме это хороший показатель. Объясню. Дело в том, что канальная скорость 1200 это теоретическая, максимальная теоретическая скорость суммарная всех устройств, а фактическая будет примерно составлять 60-70, от 50 до 70%. Это в идеальном варианте. И вот, пожалуйста, у нас на загрузку 785, на выгрузку 538. И 2.4 сеть. Давайте 2.4. Где у нас тут 2.4? Вот она. Подключаем. Смотрим Connect. Это 2.4 сети. У нас Connect 2.4 287 на 117. Пробуем тест скорости сети. Стартуем его. И получаем очень неплохой результат. В принципе, для его 2.4, для такого коннекта 140 мегабит. Но, само собой, 2.4 устаревшая уже и сильно грязный диапазон. Поэтому рассчитывать на какое-то мега скорости там, по 300 мегабит не стоит. Да и не было их никогда 300 мегабит. А вот на выгрузку он 100, чуть-чуть меньше, в принципе, как и в 5 гигагерцовом диапазоне. Видите, у нас получается ситуация. Слушайте, в принципе-то 141 на 93. Так, теперь у нас тест на покрытие. Давайте стартуем и записываем базовое возле роутера на смартфоне. И, кстати, смартфон вытягивает на 5 ГГц целых там 930-940 мегабит. Это очень хороший показатель. Сейчас посмотрим, что он нам покажет при отдалении. И все равно на выгрузку чуть-чуть меньше, чем на загрузку. Вот так вот как-то он по-своему устроен. Так, 880 на 771. Лиса, давай, дуй. Если вы смотрели наши предыдущие обзоры, то у нас 160 квадратных метров студия. И для того, чтобы протестировать, Лиса уходит в дальний склад, в самый дальний угол, и там тестирует уже покрытие. То есть мы таким образом понимаем, если в студии там падение незначительное, там вообще на брендовых роутерах, европейских версиях падение допускается до 60% от базовой скорости возле роутера, и это считается хорошим показателем. Если падение, допустим, у роутеров Xiaomi, там BE7000, BE5000, то там падение порядка всего лишь 20-30%. Это просто невероятный результат. Но это 30 dBm роутеры. Такая же ситуация с американскими роутерами, у которых тоже 30 dBm, так же как и у китайцев. Так, ждем, что там лисица нам принесет. Что там получилось? 550, 407. 500, ой, да хороший показатель. Это ты в складе была, да?
Так, подожди, сейчас 2.4 тестируем. То есть у нас получается 550 на 470, это меньше, чем это 30-40%, отличный показатель. То есть по покрытию очень даже ничего. Ну, давайте, сконнектилось, подключено. Тот же самый тест 2.4 возле роутера. А, кстати, на смартфоне, видите, компьютер больше показывал. Ну, это вот специфика 2.4 сети. То есть 5 ГГц это всегда по большей части. Если еще и 5 ГГц Wi-Fi 6, то вообще отлично. 50. Видите, на компьютере было 150. А здесь на выгрузку больше 100. Но мы все равно показываем правду. Я не буду там говорить, что что-то не так. Ну, вернее, что это там супер роутер. Не так сказал. Что это мега-супер роутер и все. Так, 51 на 102. А ну давай теперь тестируй. Сколько? 30 на 47. Ну, здесь падение тоже такое, я вам скажу. Ну, 2.4 есть 2.4. Но, в принципе, на такое расстояние это держится. Он, короче, держится. Хотя я не скажу, что это лучший результат в 2.4, который я видел. Это слабенький результат в 2.4. Хорошо, давайте так. Тесты мы уже закончили. Давайте перейдем к интерфейсам управления. А продолжим мы именно с управления этим роутером, с веб-интерфейсом. И тут у нас сразу возникает вопрос. А кто сказал, что это вот полноценный OpenWRT? OpenWRT, как некоторые смеются, обделенные правильностью, обделенные уровнем образования, вот так вот, нормальным образованием. Короче, мы видим, что у нас здесь прям расписано OpenWRT, ZBT Z600AX, OpenWRT Host Calmer 15.05. Чтобы вы понимали, это сборка от 2017 года. От 17-го, мать его, года. Это настолько старая сборка. Сейчас у нас получается 23-й. А знаете, какие вот у нас? Сейчас я найду. У нас 23-я и 24-я тестовые идут, да, по-моему? Напишите в комментах, кто помнит. Я не помню. Но это настолько обрубленная чушь, что даже USB-шку третью мы здесь реализовать не можем в качестве, допустим, хранилища. У нас просто-напросто нет даже вот такой вот опции реализации этого действия. То есть у нас здесь есть какие-то системные настройки, которые мы сейчас посмотрим. Но есть только лишь поддержка 4G роутера для балансировки нагрузки, либо использование его как основного, допустим, именно основного источника интернета. Потому что на вот этот вот ZBT Z600AX полноценного OpenWRT последних версий нет. И на сейчас давайте OpenWRT откроем сайт. Вот, даже на OpenWRT.org есть этот ZBT, даже есть Z800AX, а Z600 нету, твою налево. Я знаю, что на него ребята пытались собрать, а вот OpenWRT опять 800. Блин, на 600 стабильной, но на 600 стабильной версии нет. Вот ZBT, где 600? 600 нету. Поэтому тут и стоит вот этот вот Calmer, да, Chaos Calmer, блин, 15.05. Я его так называю по-своему, конечно. Ну ладно, суть-то дела. Давайте посмотрим, что в нем есть. Поэтому это просто гигабитный роутер с какой-то расширенной поддержкой OpenVPN. У нас здесь есть память, мониторинг, есть активные коннекты, какие у нас подключено. Так, что тут есть еще? Мониторинг IPv6, мониторинг wireless сетей и пошло-поехало. Интерфейс 4G отключен на текущий момент, маршруты есть, лог файлы, системный лог и даже лог ядра есть, можно снять, все посмотреть, все хорошо. Графики у нас в режиме реального времени и балансировка загрузки. Смотрите, детализированная диагностика есть и решение проблем. А вот в системе. Сама по себе система, опять же, язык и стиль. Язык у нас только английский, либо китайский. Есть NTP клиент, NTP сервер, это синхронизация времени. В администрации тоже есть вариант доступа через SSH. Дальше у нас бэкап и прошивка и ребут. В сервисах динамический DNS поддерживает. Давай, загружайся. Все это делается достаточно долго. У нас расписание перезагрузки, поддержка OpenVPN. Ну, за это вот хорошо, за это плюс. OpenVPN есть. Я об этом говорю всегда. Если что-то хорошее, то говорю. Все. Ага, Network Shares. Мы вроде бы тут можем шарить. А ну дайте мне SSD-диск. Пожалуйста, сейчас посмотрим.
SSD-диск Network Shares, по идее, должен быть. Так, открываем. Мне тут подсказывают, что у нас тут есть SSD-диск. Дай мне кабель. Сейчас посмотрим. Если поднимется, то ладно. Еще один плюс в шкатулку будет. Кроме OpenVPN подключили SSD-шничек. Ну, как бы так. Слушайте, SSD-шник горит. Дальше. Ну ладно, давайте добавим. Хорошо, что мы добавим? Самбо. Ну, хорошо, есть самбо. Что мы добавили? Мы непонятно, что добавляем. Давайте reset сделаем. А где SSD-шник? Он вообще видит? То есть оно хочет, чтобы я вручную что-то прописывал? Или что? Он диска не видит как такового. Слушай, или же надо вручную это все дело прописывать. Это будет, конечно, жесть. То есть путь, имя, путь. Я на такое не подписывался. Мне это неинтересно. Это, если оно даже и работает, то это неинтересно. Это просто неинтересно в таком варианте исполнения. Хорошо, в сетях интерфейсы LAN, WAN, WAN 6. Что у нас здесь? Ну, просто можно кучу интерфейсов наделать. Хорошо, по Wi-Fi. Вот это вот вообще неинтересно. Потому что у нас есть только, ну, как бы они говорят, Wi-Fi 6, но у нас... Смотрите, Wi-Fi A 802.11, не, Wi-Fi 802.11a. А с каким мы за коннектом были? Мы что тестировали? Я что-то думал, что мы коннектились с Wi-Fi 6. Сейчас окажется, что здесь Wi-Fi A, а он вообще отвалился у меня нафиг. Какого хрена отвалился? 309 мегабит. Не, с Wi-Fi 6. Пишет, что Wi-Fi 6, хорошо. Ну почему Wi-Fi пишет BG, а здесь пишет A? Интересно. Ну да ладно, слушайте. Что-то пишет. У меня пишет Connect Wi-Fi 6. Это серьезно, ну давайте отрубим. Так и мы там видели Wi-Fi 6 при тестировании. Ладно. Слушайте, есть у нас поддержка VLAN'ов. DHCP, DNS есть. Так, статические маршруты, диагностика. Ну стоп. Ну мы можем просто пинговать до определенных каких-то ресурсов. Ну да, вот, пожалуйста. Firewall. Ну, Firewall у нас, смотрите, базовый. Порт-форвардинг есть. Правила трафика и, ну, можно свои правила прописывать. Есть QoS и балансировка загрузки. 4G, а ну что мы можем добавить еще? Ну, ничего не можем добавить, по сути. Глобальная. У нас есть интерфейсы, пользователи, политики. Слушайте, а получается это очень-очень базовый, старый, урезанный OpenVRT. Если диск и работает, то, ну, честно говоря, вы должны будете его прописывать вручную, но вот, Network Shares. Ну нет. Если у нас был нормальный роутер Flint 2, то там все это работало, блин, ну все из коробки. Как здесь с этим работать? Если кто готов покупать вот такой вот огрызок на 15 версии, то, ну, пожалуйста. Ссылки я разместил в описании под видео. В остальном всем это получается обыкновенный гигабитный роутер с непонятной поддержкой Wi-Fi, потому что, подождите, стойте, вот с Wi-Fi давайте еще раз убедимся. Я отключил сейчас LAN, да? Сейчас подключим, вот 5 гигагерцовая сеть. Сейчас посмотрим на спецификацию подключения. Смотрим информацию. Wi-Fi 6, протокол, AX, хорошо, 802.11ax. 5 ГГц, 1,2 гигабита. Хорошо, с этим ладно. Все, мы понимаем, что тут вроде бы все честно и хорошо. А вот знаете, что самое интересное? Безопасность OpenVRT. Я сменил интерфейс подключения, любой нормальный роутер уже сбросил бы авторизацию веб-интерфейса. А я сменил интерфейс подключения, он все равно воспринял как по старым кукисам, не знаю, ну черт знает что. При этом мы не можем загружать никаких дополнительных пакетов, да, у нас VPN получается ограничен только, только OpenVPN. Ну, есть как есть. Ребят, я вот как простой роутер, самый базовый, могу рекомендовать, но цена, извините меня, это обыкновенная затычка с поддержкой OpenVPN. Напишите свое мнение. Вот напишите свое мнение. Я бы не влазил бы в это. Вот честно вам говорю. Вот говорю правду. Говорю правду. Лучше взять, допустим, тот же самый Xiaomi AX6000, если у вас есть голова на плечах, прошить его под OpenVPN, либо же берите Flint 2. Это вот мое мнение. А с вами был Bubble на канале Технозон. Пока.